Doamnelor și domnilor, bună seară! Sunt Margareta Răducanu și vă invit la o nouă rundă de dezbatere electorale organizate de postul de televiziune EuroTV. În această seară, invitații din studio sunt Climenco Valerii, Mișcarea Social-Politică Ravnoprabie. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, stimați telespectatori! Andronachi Stelian, Partidul Uniunea Centristă. Bună seara și bine ați venit în studio! Bună seara! Și Serghei Perciun, Partidul Patrioții Moldovei. Bună seara și bine ați venit la noi în studio! Vă mulțumim pentru invitație. Invitatul special, adică alegătorul din această seară, care este în fiecare seară diferit, se numește Victor Damian, cercetător științific, Institutul Patrimoniului Cultural, Academiei de Științe din Republica Moldova. Bună Bună seara! seara! Acestea fiind spuse, vreau să vă fac cunoștință cu schema emisiunii și după aceea dăm start dezbaterilor. Emisiunea noastră este împărțită în patru etape. În prima etapă, concurentul electoral își prezintă platforma, programul electoral, după care, în a doua etapă, își pregătește câte o întrebare personalizată fiecărui concurent electoral, răspunde la această întrebare a câte 2 minute și are drept la replică a câte 1 minut. În etapa a treia, alegătorul pregătește 3 întrebări personalizate, concurentul electoral răspunde a câte 2 minute fiecare răspuns și are drept la replică. În etapa a patra, concurentul electoral are drept pentru mesajul final, aș exprima mesajul final, a câte 1 minut fiecare în parte. Acum începem dezbaterile. Primul mesaj, programul electoral, îi dăm posibilitatea domnului Climenco. Gospodin Climenco, vașa predvăbărnă Да, спасибо. программа. Спасибо вам большое, уважаемые телезрители. Общественно-политическое движение «Равноправие» идет на парламентские выборы под лозунгом «За Молдову в составе России». Не надо после этих слов впадать в панику. Я постараюсь вам за отведенное время объяснить, почему мы взяли этот лозунг и что вынудило нас, заставило нас именно под этим лозунгом пойти на эти выборы. Не так много времени. Более детально о тех фактах, аргументах, конкретном анализе я рассказываю в интервью, которое расположено на Ютубе. Вы в поисковике задаете Валерий Клименко и получите несколько материалов, которые детально рассказывают о том, что происходит в нашей стране и с чем мы сталкиваемся сегодня и столкнемся в ближайшее время касательно замыслов политиков Румынии, политиков Республики Молдова по объединению Молдовы с Румынией. Вот эта угроза объединения вынуждает нас сегодня говорить о том, что мы можем и должны сохранить наше государство, Республику Молдова, но это возможно только в том случае, если Республика Молдова вернется в состав Российской Федерации, где была более 200 лет, и за это время прекрасно развивалась, была под надежной защитой. Сегодня, в момент реальной угрозы, возникающей угрозы ликвидации молдавского государства, уничтожение Молдовы как государства, уничтожение молдавской нации, потому что она растворится в румынской нации, как и растворится сама наша территория, уже Румыния будет проходить, включая нынешние границы Республики Молдова. Вот мы против этого, поэтому мы и взяли лозунг этот «За Молдову» в составе Российской Федерации. Об этом поговорим попозже, потому что время мне показывает о том, что сейчас оно истекает. Da, exact, domnul Climenco. Antronachi Stelian, vă rog frumos, programul electoral în timp de 2 minute. Dragi prieteni, situația care s-a creat în Republica Moldova în ultimii ani ne obligă nu doar să facem concluzii referitor la ceea ce se întâmplă în politica moldovenească, dar, în primul rând, ne ajută ca să ne implicăm. Unii, prin comportamentul lor, arată că nu mai vor. Alții, prin rezultatele lor, arată că nu mai pot. Un lucru este sigur: nici unii, nici alții nu mai merită să guverneze. Ne confruntăm cu o catastrofă politică. 86% din cetățeni cred actuala guvernare coruptă și nu mai cred în ea. Noi trebuie să-i măturăm, să-i ajutăm să plece, să se odihnească. Uniunea Centristă din Moldova a conștientizat că este nevoie de o schimbare radicală a clasei politice și a făcut-o. Și s-a angajat în aceste alegeri cu o echipă de oameni noi, tineri, bine pregătiți,
care sunt gata să-și asume povara următoarei guvernări a acestei țări. Noi gândim altfel, noi dorim să trăim altfel, noi dorim să construim o Moldova altfel, pe care să o iubească toți cetățenii Republicii Moldova, indiferent de naționalitate și coloratură politică. În aceste clipe grele, mă contemplez cu toți acei tineri care dimineața, ieșind din casă, își pun pașaportul în geantă, fiind gata de a pleca. Iar seara revin acasă cu gustul amar, pentru că nu le-a picat o asemenea șansă de a pleca. Noi dorim să schimbăm aceste lucruri, dorim ca cetățenii tineri să aibă o perspectivă, să aibă pentru ce trăi, activa și crea o familie aici pe loc în țara noastră. Guvernarea actuală are un singur deviz: să ardă țara, iar dividendele să crească. Noi vă îndemnăm să gândiți altfel și la 30 noiembrie să votați altfel. Vă mulțumim mult. Domnul Sergei Percin, vă rugăm 2 minute. Vă mulțumesc. Dacă în 2 cuvinte, deci, Partidul Patriotic Moldovei are un mesaj clar și respicat. Burjuii la putere trebuie să plece jos cu dânșii și să reîntoarcem puterea norodului muncitor, celor care sunt umiliți, care sunt batjucoriți, aruncați în stradă, pe drumuri, ca să-și capte o bucată de pâine. Trebuie să înțelegem o chestiune cu toții. Reîntorcându-ne de la socialism la capitalism, în primul rând ce am făcut? Am nimicit fabrici și uzine, colhozurile, sovhozurile. Am rămas fără pârghiile de a produce. Și astăzi, toată bunătatea cei care cândva a fost a poporului, e astăzi a intrat în mâinile cui? Celor care astăzi ne guvernează. Ei astăzi și-au luat absolut toată influența în state, ei guvernează absolut cu totul și cu toate. Ei au pus mâinile pe toate ministerele, ei și-au luat și procuratură, și judecăți, și mai departe, omul simplu, niciodată nu va găsi dreptate. Ei au luat băncile și mai departe și ne exploatează de cum pot. Deci această guvernare capitalistă, burjuoază, deci ne face pe noi, oamenii simpli, ca să simțim pe pielea noastră ce înseamnă un sistem oligarhic capitalist. Noi singur l-am creat cu mâinile noastre, votându-i pe acești democrați hitromani, votându-i pe acești comuniști falși. Iată, am ajuns și ne-am pomenit cu această țară care este mâna unor neghiopi care trebuie să alungați de la putere cu toții. Din păcate, mass media care se găsește în mâinile lor, de dimineață până seara ne pune, cum s-a spune, deci tocmai pe urechi este o vorbă la moldoveni. Ne răsucesc mințile, ne duc în eroare, ne arată că nu putem să înțelegem ce e în țara aceasta. Noi trebuie singuri, oameni buni, să știm când să sufătăm. Mulțumim mult. Trecem la a doua etapă, propriu-zisele dezbateri. Rugăm foarte mult să vă adresați întrebări reciproce. Cu cine începem, domnul Dronache? Aș avea o întrebare către domnul Climenco. Da, domnul Climenco, vă ascult. Сразу снова Клименко. Радуйтесь, так что же, на вас обращает внимание. Да, вы рогам. De ce credeți că în actuala situație cea mai bună ieșire ar fi ca Moldova să devină parte componentă a Rusiei? Răspunsul dumneavoastră? Da. Мы полагаем, что Молдова может стать субъектом Российской Федерации по схеме Татарстана. В Конституции Татарстана записано: Республика Татарстан – это государство, которое располагает всеми атрибутами государственности. Свой президент, свой парламент, флаг, герб и так далее, и так далее. То есть это государство. Таким образом, в чем в нашем случае, применительно к Молдове, в чем весь смысл того, о чем мы говорим, в том, что то, что предлагают молдавские политики при поддержке румынских политиков, объединение Молдовы с Румынией, в этом случае Молдовы нет. Ее просто убивают как государство и автоматически убивают молдавский народ, молдавскую нацию, молдавский язык, молдавскую культуру, молдавскую историю. В случае вхождения
Молдовы в состав России, сохраняется Молдова как государство в нынешних, сегодняшних границах, со своим парламентом, президентом, всеми атрибутами государственности. Да, часть суверенитета Молдова в этом случае должна будет уступить центру. Например, вопросы обороны, и правильно сделать нечего, деньги молдавские отправлять на вооруженные силы, лучше мы их направим на развитие того же сельского хозяйства или образования. Да, финансово-кредитная система тоже передается обычно в центры. Но, может быть, другие какие-то вопросы, но точно по такому пути пошел и Евросоюз. У нас все члены Евросоюза часть своего суверенитета отдали европейским структурам. И вопросы обороны, и вопросы финансово-денежной системы. И они от этого нисколько не страдают. Но самое главное, что нам удастся в этой ситуации сберечь, это сберечь страну, сберечь народ молдавский, нацию молдавскую. О том, что эта угроза сегодня реальная, я уверен, вы сами это прекрасно понимаете. Эти угрозы уже звучат из уст президента Румынии нынешнего, президента Румынии будущего, господина Понти, главы правительства Румынии. Они открыто об этом говорят, что в 2018 году мы объединим. Он дает избирателям такое обещание. Спасибо большое. Понтия. Спасибо большое. Можно мысли, я в счет? Да. О чем это говорит? О том, что это очень серьезный вопрос. Ведь он эти обещания дает избирателям, которые через 4 года спросят господина Понтию: ты обещал, ты идешь на следующий срок. Где объединение с Румынией? Причем все кандидаты в президенты Румынии вторым вопросом в своей программе поставили объединение. Вы, господа молдаване, обращаюсь к вам, господа молдаване, вы недооцениваете ситуацию, которая сегодня в этом смысле складывается. А власть нынешняя, которая подыгрывает этим, кто хочет поглотить Молдову и уничтожить, она молчит. Она не говорит правду, она вам рассказывает о пенсиях, которые они не могут повысить и не повысят. О чем угодно, но не о том, что Молдова сегодня стоит на пороге уничтожения при поддержке, прежде всего, внешних сил. А мы хотим сохранить ее. Мы 200 лет тому назад вместе с молдаванами, русские, громили здесь бусурманов, турков всяких и так далее. Создавали это государство, создавали его независимость, экономику, развивали, культуру поддерживали. И сегодня кто-то хочет все это уничтожить и отдать кому-то, никогда русские на это не пойдут. Они поддержат молдаван в их стремлении жить нормально. Господин Клименко, мне говорят, что ваша минута для реплики уже... И заканчиваю. И, кстати, в рамках России решаются многие вопросы экономического характера. Не надо будет тогда думать, куда девать сливы и яблоки. Они автоматически будут уходить туда, в Российскую Федерацию, потому что это будет одно государство. Все. Все, ваш потом минуту продолжим. Для вас. Да, потом минуту продолжим. Для центру реплика, а фост я поеза таком. Реплика для вас, которая через спуси, дом Клименко. Sunt convins că părerea domnului Climencu este anticonstituțională. Argumentirea, da? С точки зрения права. Și credem că nici chiar autoritățile ruse nu și-au pus niciodată asemenea întrebarea cum o formulează domnul Climencu. Pentru că, bine, ei s-au gândit la peninsula Crimeea, poate, eu știu, unele regiuni din Ucraina de Est, dar nu cred că s-au gândit la Republica Moldova în întregime. Din cauza aceasta, deci eu consider că este o părere destul de originală, dar într-același timp cât de originală, pe atât și de neconstituțională, pentru că Republica Moldova este un stat suveran și nu cred că nici cineva nu-și dorește ca ea să devină membru al ei și nici noi nu tare ne rupem. Только референдум. Только через референдум. Всеобщий, всенародный референдум. Eu consider că cetățenii Republicii Moldova sunt destul de deștepți ca să hotărască nu la referendum. Только через референдум. Такие вопросы надо решать, безусловно. Întrebarea către domnul Perciun. Dumneavoastră, adresați întrebarea domnului Perciun. Ați adresat domnului Climencu și acum întrebarea dumneavoastră către domnul Perciun. Domnul Perciun, cum vedeți dumneavoastră pedepsirea actualilor guvernanți în condițiile în care se constată că ei în tot acest răstimp s-au gândit doar la ei și reiterez, s-au gândit întotdeauna că țara să ardă, iar dividendele să crească. Cum vedeți pedepsirea lor ulterior? Așa cum se face într-o țară normală, la dubală și atâta-i tot. Legii trebuie să lucreze, să funcționeze. Dar asta noi putem să o facem numai atunci când la putere va veni o forță politică cu interesată în chestia aceasta.
Noi ce avem acum? În țară avem vreo 40 ceva de partid. De cine-s făcut? Și pentru ce? Din politică noi am făcut business. Ei vin, ne bat capul cu fel de fel de promisiuni, ne amăgesc dimineața pânsarul cu fel de fel de chestiuni și mai departe, și la urmea urmei rămân la putere mai departe și conduc așa cum pot. Toate forțele de stat, procuratură, judecată, instituțiile, cum se spune, de forță, toate sunt în mâine în loc. Astăzi la comandă se deschide dosarul penal, astăzi la comandă se închide dosarul penal. Cine are bani mai mulți, acela câștigă. Este de cum un sistem. Trebuie să nimicit completamente acest sistem politic care acești ani a fost implementat în țară. A alungat, mama dracului, dezrădăcinat absolut acest sistem tâmpit și politic. Dar să ne răspundem la o întrebare. Dacă stăm și ne gândim, noi 4 ani venim și atât votăm, da? Alegem putere. Pe cine noi votăm? Cine poate răspunde? Pe cine să întrebăm de ce bardacul este din țară? Pe președintele țării, ales de parlament. Pe premier, pe guvern, tot ales de parlament. Pe acel deputat care merge pe lista partidului și îl supune disciplinei de partid și bossului de partid, care îi plătește din buzunar. Iată la ce am ajuns. 4 ani de zile se guvernează și nu avem ce ne întrebăm. Alegem primarul, alegem consilierii. Între dânsul mâncăremii, primarul zice, ca ăștia sunt negiop și nu-mi dau pace să fac ceva. Consilierii zice, dacă primarul e tâmpit și atât el, ia ca bardacul de o să începe. Nu-i răspundere în țară. Deci trebuie să schimbat Constituția. Trebuie să facem o țară președințială, președinte ales de popor, președintele dat putere să-și aleagă și miniștri și mai departe să conduc țară peste 4 ani de zile, le voi întreba. Numai așa noi vom putea să-i punem la dubală pe cei care iază la guvernare și împart averea și exploatează poporul. Numai așa. Da, vă mulțumim, domnul Andronache. Adăugați ceva, replică? Da, eu consider că răspunderea politică este insuficientă. Pentru că la noi cei care pleacă de la guvernare au doar o singură răspundere. Cea politică. Dar răspunderea politică de obicei cu ce se termină? Răspunderea politică se termină cu un trai liniștit, cu niște bătrânețe asigurate undeva pe un mal de iaz, cu o casă cu 3 etaje, cu apartamente, cu câteva mașini și așa mai departe, prin care guvernantul respectiv zice că uite ce am mai tras eu, vezi cum am retras pe malul ăsta de iaz, stau în liniște. Eu consider că răspunderea trebuie să fie mult mai accentuată și el ar putea să stea pe un mal de iaz, dar nu în casa proprie și nu cu mașini la poartă și așa mai departe. Pentru aceasta trebuie să pregătim niște instrumente juridice care s-ar transpune în anumite legi, cum ar fi, de exemplu, răspunderea ministerială, răspunderea departamentală și legea cu privire la lobby, ca tot poporul să-și cunoască eroii. Da. De unde vin inițiativele, să le spunem așa, frumoase, oi, foarte și cele proaste? Câte legi avem destule, dar niciun rezultat. Voință politică nu. Нет, у вас сейчас право на вопрос. Я реплику имею право 1,5 секунды. Давайте. Я абсолютно с вами согласен. Вопросы такого уровня должен принимать народ через референдум, как, скажем, возвращение в Российскую Федерацию. Почему? Потому что сегодня сторонников объединения с Румынией в меньшинстве они. Их в пределах 32%. Но через 5-7 лет, по расчетам специалистов, их будет большинство. И тогда уже будет поздно. Тогда уже румыны проведут по их инициативе. По инициативе наших местных политиков тоже будет проведен референдум. И большинство выскажется за объединение. А сегодня максимум 1,5 года. Мы должны провести этот референдум, и сегодня большинство скажет, да, мы согласны объединиться снова с Россией, и тогда судьба Молдовы будет решена на многие тысячелетия, в том смысле, что она останется на политической карте мира и будет развиваться так, как должна развиваться, а не бегать, как мы сегодня бегаем, не знаем, куда яблоки деть, или где деньги взять, инвестиции для того, чтобы восстановить то, что эта власть за 24 года уничтожила. Только через референдум. Абсолютно вы правы. И мы выступаем именно за это. У меня вопрос. Я господину Перчину хочу задать один вопрос. Да, у нас очень, в наших политических организациях очень близкие взгляды на то, что происходит в Молдове. И у нас подходы очень близкие. Вы видите, у вас же есть там умные ребята в вашей партии, вы видите, что происходит, да, то, о чем я говорю, вы видите, что сегодня
в прессе прошла информация уже о том, что румыны просчитали, сколько им будет стоить поглощение Молдовы. Они назвали цифру 200 миллиардов долларов. То есть они нас просто хотят купить, как кошелку яблок. Да, дорогая кошелка, но как кошелку яблок. Это возмутительно, да? Вот продать родину или купить чужую родину, это в сознании трудно понять. Полностью солидарен с вашим мнением. Но это правда. Это должны знать, прежде всего, рядовые молдаване, что у них хотят купить, а другие хотят продать их родину. Но у меня к вам вопрос. Если вы разделяете нашу позицию, почему бы вашей партии не идти с нами на выборах вместе? Еще есть время пойти по одному списку, и мы пройдем с вами в парламент. Спасибо большое. Да никаких проблем, пожалуйста, подходите к нам, записывайтесь. Ну вот, записывайте. Вместе на... Да, вот давайте. Какие проблемы? То есть вы разделяете наш подход, ваша партия? Абсолютно разделяем. Абсолютно разделяем точку вашего зрения. Это воля народа. Воля захочет народ быть в составе, так сказать, России. Конечно, никаких проблем. Воля народа есть воля народа. Захочет в составе Румынии, скажем так, никуда не денемся от воли народа. Да. Это однозначно. Но вы были участниками наших встреч совместных и так далее до того, как мы пытались объединить всех, которые думают так же, как мы. И что из этого получилось? Было обращение к партии коммунистов, когда мы все собрались в одном зале, без прессы. Вы самая авторитетная политическая сила. Что вы делали? Вы развалили страну, вы обманули народ однажды. Ладно, но сейчас Молдова перед историческим выбором, куда идти? Оставаться как государство целостным и так далее? Или умереть? Становиться провинцией румынской и так далее? Вы должны нас объединить, потому что вы авторитетная партия. Мы вместе должны создать единый фронт и пойти и отобрать власть у этого антинародного альянса. Что сделали коммунисты? Они усмехнулись. Они этого не хотели. Они все-таки продолжают еще играть с ним. Потом были даже другие наши, так сказать, попытки. Не секрет. Выбор Молдовы, таможенный союз. Мы участвовали активно в переговорах по созданию этого блока. Участвовали практически все те партии, которые были готовы. И в конце концов, что нам сказали? Патриоты, ну у вас же денег нет, чего вы ищете там это, далее и так далее. Но мы бы дали вам деньги. Мы бы дали вам деньги, но надо действительно было добиться единого... Оказывается, и без денег можно чего-либо добиваться. Конечно. Просто идти в народ и говорить, Сыдем Сырач, в развитии вашего ответа можно еще маленький вопрос? 20 секунд, господин Персонал. Ничего, это у нас же время. В развитии вашего ответа. Вот вы сказали о таможенном союзе. А вам не кажется, что сегодня, теряя время на таможенный союз, мы теряем время... Мы упускаем время и даем возможность унионистам, сторонникам объединения, накопить нужный для победы ресурс. Они за это время получат большинство своих сторонников в результате агитации, пропаганды. И тогда, проведя свой референдум об объединении, объединившись с Румынией, отпадет всякая необходимость. Господин Клименко, вопрос для господина Трунаки. Молдова прекратит существование. Она согласна с вами. Автоматически. Эти ребятки показали, как Дому надо вцепиться, вгрызться во власть, ее не отдавать, так как сделал Воронин несколько лет назад. Давайте вместе с молдаванами, с людьми говорить на эту тему. Проблем. Объяснять им, что стоит сегодня, что поставлено. Мы это делаем. Я сегодня из района, из села. То же самое им говорю. Народ на нашей стороне. Не переживайте. Ваш вопрос к дому Андронаки. Господин Андронаки, вы сторонник решения проблем аграрного сектора, я так понял, да? Мы так думаем. Да. Ведь, вернувшись в Россию, мы снимаем эту проблему. Огромный рынок. Я называю цифру. Одна Москва в сутки потребляет 30 тысяч тонн продовольствия. За неделю одна Москва съест все, что производит Молдова. Почему вы не поддерживаете нас в этом вопросе? Давайте вернемся в Россию. Ведь когда мы были в России, Молдова, 200 лет, да, были проблемы, да, были репрессии, от них страдали и русские, и украинцы, и молдаване. Но это не русские виноваты. Это Берия. Берия был не русский. Это был Сталин не русский. Почему вы в этом смысле не вместе с нами, не по одну сторону, за то, чтобы провести референдум на предмет возвращения в состав Российской Федерации и тем самым спасти Молдову от тех планов, которые вы нас в Бухаресте, в Брюсселе и в Кишиневе? Вам отсюда минут. Дом Андронаки, расположен у меня в
Două minute, vă rog, da, să respectați timpul. Am mă, extremist. Вы рок фурмос и респектам тим, по сути, это не Павличенко, но это же нормальные люди, это меняемые люди. Дом Клименко, хай бит, не респектам. Мы консидерам к продуселе агриколе дин Република Молдова требуе са ревину пи пиаца руса. Дар întrebare aici e un pic alta. Dacă însuși autoritățile ruse își doresc ca producătorii din Republica Moldova să aibă posibilitatea să concureze liber pentru acapararea consumatorului lor. Deci noi putem să dorim de 100 de ori, însă problema exporturilor nu stă aici. Rezolvarea ei stă în partea deci, opusă, respectiv în Rusia. Credem că această situație este una politică, evident, și nici eu nu cred, deci eu nu cred că rușii cu tot din adinsul și-au propus ca să distrugă economia Republicii Moldova, să distrugă sectorul agricol prin impunerea embargoului. Cred că a fost o decizie normal politică, cred că a fost o decizie luată, hai să spunem așa, cu strângere de inimă, dar pe care au considerat-o ei necesară la timpul respectiv. Evident că noi nu le dăm dreptate și considerăm că există multe alte metode de a scoate niște produse de pe piață, dar bine, s-a întâmplat ceea ce s-a întâmplat. Noi, revenind deci la politica agricolă, considerăm absolut necesar următoarele elemente. Deci considerăm absolut necesar ca în Republica Moldova, deci 1, să fie dezvoltate grupurile de producători agricoli care doresc să comercializeze marfa împreună, pentru că atunci când sunt mai mulți crește puterea. Deci statul trebuie să garanteze achitarea creditelor către producătorii agricoli pentru ca să nu se întâmple situații fatale. Și punctul numărul 3, statul trebuie să creeze mecanismele, toate mecanismele necesare ca producția autohtonă să fie bine plasată, bine promovată pe piețele externe. Da, vă mulțumim foarte mult. Domnule Tercin, întrebările dumneavoastră către concurenții electorali. Deci mergem în aceeași, cum s-ar spune, deci în același compartiment, dacă discutăm pe tema respectivă, fiindcă e foarte bolnăcioasă pentru Republica Moldova. Deci... Evident. Iată, continuăm pe tema respectivă, deci... Imaginați-vă o singură chestiune. Deci, da? Dumneavoastră vă duceți la piață să cumpărați ceva. Cumpărătorul, în loc să vă vândă, el vă împroașcă pe noastră cu salivă, cum se spune, știți. Da? Vă stuchești în ochi. Depinde unde mergem. Da. Da. Admite. Veți procura dumneavoastră dânsul ceva? Producția lui sau ați duce de la alt producător? Oare nu vedem că Moldova, uite, așa fix se comportă cu referitor la Rusie? Noi de dimineață până seară, pe orice canal de televiziune, o împrușcăm cu glot de dimineață până seară. O numim și agresor, și dușman, și mai știi cuvinte cu cuvinte. Și ne mai supărăm că, iată, gazul ne-l dă cam scump. Și ne supărăm de ce nu le place vinurile noastre și legumele noastre și mai departe. Întrebare. De-am spune măcar cât e negru sub tunghi cei ce spunem Rusiei, Europei sau Americii. Am primit noi ceva favoare din partea lor? Sau cum s-ar comporta ei cu noi? Da, vă mulțumim, domnul Andronache. Deci, atât piața rusă, cât și piața europeană, ele, aceste piețe, deci cea rusă încearcă să abordeze deja altfel situația, deja să revină la niște reguli, să spunem așa, mondiale de comerț. Piața Uniunii Europene este, de fapt, un promotor al codului de etică în comercializarea anumitor produse și așa mai departe. Deci, ideea care este? Noi, până acum, nu doar cei care cumpărau erau scuipați, dar și cei care vindeau tot scuipau. Scuipau atunci când nu le convenea prețul, atunci când furele veneau în marginea livezii și nu se înțelegeau la preț, scuipau din urmă. Noi suntem pentru un comerț civilizat. Noi considerăm că timpurile economiei sălbatice sau timpurile pieței sălbatice deja au trecut. Noi am rămas în urma acestui tren, dar noi suntem un popor mic și avem niște producători care foarte ușor înțeleg tendințele, mai greu se adaptează, dar oricum cred că mergem în direcția corectă și cred că
цивилизаре релатилор комерчали, есть pe agenda tuturor, inclusiv a vânzătorilor și a cumpărătorilor. Consider că produsele noastre, care nu sunt atât de multe, deci trebuie să fie vândute atât pe piața Uniunii Europene, aici trebuie să fie vândute produsele care au o valoare adăugată înaltă, pentru că concurența este foarte strânsă și doar produsele competitive ambalate frumos și promovate corect pot să ne merească piața și la consumatorul european, iar în Rusia trebuie să revenim la relațiile tradiționare, dar sub o altă formă, sub o altă abordare, unde sunt niște relații corecte, atât din partea noastră ca și vânzători, cât și din partea lor ca și consumatori, da, ca și cumpărători. Vă mulțumim mult, dreptul la replică. Sau vreți să mai adăugați ceva? Din păcate, noi nu înțelegem o singură chestiune. Patlagica moldovenească niciodată nu va putea să concureze pe piața europeană. Noi nu exportăm patlagele, domnul. Dar nu importă. Mere, exportăm mere, vin. Nu importă. Și asta e rău că nu exportăm. Deci fiindcă patlagica turcească, de acum ne mănâncă patlagica noastră moldovenească, de acum o elimină de pe piața proprie. Aia asta e strășnicie noastră. Noi de acum am nimicit completamente pe cel care produce. Iată, asta e problema și asta datorită politicilor care le promovează și Europa și America, programat pe mândiune avită din pot, de la ruși sau de la americani. Noi am nimicit producătorul, noi nimicim capacitatea de a produce o producție care poate să concureze undeva și atunci noi facem deștepții și spunem că putem și acolo și acolo. Niciodată noi trebuie să luptăm pentru piața rusească, pentru că patlagica moldovenească poate fi vândută numai și numai pe piața rusească, pentru că acolo ea poate concura. Da, asta greșeală. Eu mi-am maligat replica, da? Dar dumneavoastră nu mai aveți dreptul la replică. Doar răspunsul pe care acum întrebarea... Nu, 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 nu mai are nici dumneavoastră. Asta e întrebarea pentru domnul Climenco. Vă rog frumos, domn Perciun, întrebare către domnul Climenco. Сейчас, пока мы не потеряли мысли, нить, я вас попрошу, полторы... Вы действительно верите в то, что самая бедная в Европе Молдова, объединившись с нищей Румынией, станет богаче? Asta fără răspuns să fie întrebare? Sau rău, îi dați răspuns? Это реплика, это реплика в виде вопроса. Bine. Не, ну дайте ответить, я вас прошу. Дайте господин Иванов. Вы же хотите, чтобы у вас была красивая, интересная передача. Поте статистичеля арата, că suntem cea mai săracă țară din Europa, dar eu consider că producătorii noștri agricoli, unii dintre ei, nu sunt chiar cei mai săraci, chiar și în comparație cu alți producători din alte țări. Dar, într-a doilea rând, aș vrea să vă spun că noi nu considerăm că Republica Moldova trebuie să se unească cu România. Noi considerăm că Republica Moldova este parte a familiei europene și noi putem să ne asociem cu toate popoarele europene. Eu nu consider că românii sunt cel mai strașnic adversar, cel mai înfiorător care vine să ne asuprească și să ne pună în genunchi, să ne iei agricultura, să ne iei toate businessurile care se subordoneze unui centru din altă parte. Eu consider că noi suntem un popor lider, noi suntem ca și dacii, adică veseli, zglobii și atunci când trebuie... Mai sunt în viață moldovei care țin minte ce înseamnă ghișcușca românească, nu uitați de chestia asta. Domnul Perciun, vopros, da? Leg, da, pentru da. Domnul Climenco, dar foarte succint, vă rog frumos, că altfel nu o să reușim să ajungem la a patra etapă emisiunii. Da, ce такой вопрос? Да, развал Союза, конечно, страшнейшая трагедия для всех народов бывшего Союза. Об этом говорил президент России Путин. Но у меня вопрос такой, простой. Способна ли сегодняшняя Россия, капиталистическая, то же самое олигархическая, собрать обратно все те народы, которые когда-то просто так распустила? Она это делает сегодня. Подождите. Вопрос еще не был. Вот руководствуясь именно этим капиталистическим, олигархическим интересом, или как называем, или все-таки надо возвращаться к тем социалистическим ценностям в этом вопросе? Спасибо. Я отвечаю на ваш вопрос. Две минуты, пожалуйста. Первое. Россия сегодня это делает и предлагает то же самое Молдове. Второе. Вы же не зовете Китай капиталистическим государством. Но он идет там по пути разумного сочетания бизнеса, интересов государства и решения социальных проблем. По этому пути идет и Россия. Вся Европа идет по этому пути. И Россия идет по этому пути. Самое главное, почему я сегодня говорю о России. Потому что Россия, будучи
веками связана с Молдовой. Это единственная страна, которая сегодня ментально самая близкая молдавскому народу. Я все-таки народу. О социалистических ценностях, которых мы утеряли. Да. Социалистические... Они ближе нам же, по духу, по всему. Социалистические ценности – это Норвегия, Швеция и так далее. Да нет, там частично капитализм. Но это капиталистические государства по укладу своему экономическому, но по социальному решению проблем – это социалистические полукоммунистические государства. Поэтому мы должны к этому стремиться, ну, безусловно. В этом вопросе чуть-чуть беременным быть нельзя. Я говорю о другом. Когда стоит... решается судьба государства и судьба народа, мы должны учитывать не только капитализм, коммунизм, мы должны учитывать ментальность народа. Вера, которая нас объединяет, православие, общее историческое прошлое. Молдаванин приезжает в Россию, он приезжает к себе, он едет в Бельгию, он едет на чужбину. Вот в чем концептуальная разница. И самое главное... Значит, олигарх русский, он лучше, чем олигарх, скажем так, немецкий, французский, там, итальянский. Владимир Владимирович Путин показал, как надо разбираться с олигархами на примере Ходорковского и многих других. И тут этим олигархам никто не сломит шею, кроме Владимира Владимировича Путина в составе объединенного государства. Вот он научит наших местных олигархов родину любить, Молдову. Царь всей Руси, в общем, да, получается? Нет, это не царь, это глава государства. По всем социологическим опросам он пользуется в Молдове самым высоким авторитетом. Выше нашего президента. Поэтому давайте его сделаем нашим президентом, если люди готовы внутренне, ментально готовы к тому, чтобы Путин был президентом объединенного государства. Давай сначала народ спросим. Минуту для народ спросим, безусловно. Минуту для реплики, ворог в Молдове причем. Мы не зря задавали такой вопрос, потому что часто, когда наши друзья из России приезжают к нам, и круглые столы и так далее, задаем вопрос, а все-таки по каким путям сейчас Россия идет? Как она может стать привлекательной для тех народов, которые она когда-то просто отпустила в свободное плавание? На что они отвечают? Да, конечно, может. Мы вырабатываем эту национальную идею. А что вы вырабатываете? У нас есть опыт совместной жизни. Замечательный опыт. Никакого такого опыта нигде в мире не было. Способна ли Россия сегодня возвращаться к этим ценностям? Они нам говорят, ну пока нет. Потому что Ходорковский это хорошо, но их еще сотни таких, как Ходорковский. Всем шею не сломать. Вот, к сожалению, это является тормозом для того, чтобы ту идею, которую, замечательную идею, о которой вы говорили, чтобы вот объединить опять народы, стать единым фронтом против этого взорвавшегося Запада, так сказать, во главе с Америкой, НАТО и так далее. Ну, увы, пока России не хватает именно в этом плане мужества признать, что только те ценности, которые выработали когда-то мы советы, все народы бывшего СССР, вот на тех ценностях мы сможем только сбить. Так вот надо туда идти, вы эти ценности партии, там культивировать. В этой борьбе нещадной, я думаю, они выработаются, эти ценности. Но без мы нас. Вернемся к ним. Но без нас. Почему? А мы будем наблюдать со стороны. Мы будем участвовать. Пока нас сожрут другие. Мы будем активно в этом участвовать. Дом Гливеко, микрофону. Vă mulțumim. Trecem la etapa a treia. În această etapă îi dăm posibilitatea alegătorului simplu ca să-și exprime așteptările pe care le are vis-a-vis de cei 4 ani care vor trece la putere pe 30 noiembrie persoanele pe care îi vom vota, partidele care îi vom vota. Vă rog. Ну, я бы хотел бы сказать, что 4 года для политической карьеры – это достаточно небольшой срок. Это достаточно большой срок для отдельно взятой семьи, молдавской семьи. Дело все в том, что за эти 4 года у кого-то родятся дети, кто-то отправит ребенка в школу, у кого-то ребенок закончит школу, кто-то поступит в университет, кто-то выйдет замуж, женится и так далее. И вот, это, вот этот момент очень важен. Дело все в том, что в значительной мере именно от депутатов будущего парламента будет зависеть, насколько счастливым будет складываться судьба именно этих людей. Ну, конечно, вы можете сказать, о чем идет речь. Вот у нас здесь геополитика, США, Россия, события в Украине. Да все же прекрасно понимают, что приходит депутат домой, снимает свой костюм, там его встречают дети, его гораздо больше начинают интересовать то, что он сегодня поел, да, его любимый ребенок, и какую он оценку принес в школе, а не какие-то геополитические вопросы. И очень важно еще, чтобы депутаты стремились наших людей сделать счастливее, чтобы наши люди счастливыми просыпались утром, счастливыми шли на работу, счастливыми получали зарплату, и самое главное, чтобы это ощущение счастья у них было у нас на родине. Вот.
такие спасибо вот. Спасибо вам большое. Желания. И ваши вопросы. Ну, в этой связи у меня с господина Клименко. Да. Вот у меня в этой связи... Снова Клименко. Ну, видите, наша свежая голова решила, что вы будете первым. Я хотел бы вам в этой связи, то, что я только что говорил, задать следующий вопрос. Вы знаете, что одна из важных проблем в нашей стране – это демографическая ситуация. Вы знаете, что люди уезжают, низкая рождаемость. Вот какое ваше видение, видение вашей партии? Как можно решить данную проблему, очень серьезную проблему нашей страны? Отвечаю, очень просто. Я уже ответил на этот вопрос. Объединиться с Россией, и тогда в Россию не будут уезжать молдаване. Я вам называю цифру. Ежемесячно в Российскую Федерацию получают разрешение на переезд в рамках программы добровольного переселения в Российскую Федерацию 700-800 семей. Ежемесячно. Зачем им уезжать туда? Они ведь едут зачем? За лучшей долей. За лучшей жизнью, о которой вы говорите. Так мы давайте ее тут строим. Мы ее предлагаем строить здесь. И не надо будет ехать в Россию. На родине это делать. Вы абсолютно правильно сказали о том, что простого депутата, как и любого человека, интересует, чем накормить семью и чем одеть детей. Но есть вещи, которые нельзя измерить ценой. Это понятие родины, понятие отечества своего. И когда граждане государства легко готовы отказаться от своей родины, отдать ее, уничтожить ее, я этого не понимаю. Я с Павлюченко вчера на эту тему говорит, она говорит, а я румынка. Ну ты румынка, поэтому ты легко это делаешь. Спросите молдаван, хотят они, чтобы их родину уничтожили и отдали, растерзали, чтобы она исчезла. Поэтому я говорю, референдум. И сегодня сторонников объединения с Румынией меньшинство. Сегодня победят те, кто хочет сохранить Молдову. А мы с вами уже говорили, и наши оппоненты, наши участники этой встречи подтвердили о том, что реально в этих условиях конкретных спасти Молдову только в рамках России, как субъект Российской Федерации. Поэтому и не будут выезжать. Люди, они будут жить здесь, потому что это будет территория Российской Федерации в рамках нынешних границ Молдовы. И эту проблему таким образом и можно решить. Да. Вот снова мы с вами, вы даже не ожидали, но вышли на то, к чему я призываю, о чем я говорю. Давайте строить объединенное государство здесь, Республика Молдова в составе Российской Федерации. Думаю, Дамьян, да, ваша позиция, да, ваша позиция понятна. Я бы хотел бы продолжить тему, то, о чем я говорил, и задать вопрос господину Перчун. Ну вот, наверное, может быть, еще один очень важный момент, который связан, скажем так, с нахождением людей на родине у нас в Молдове. Это момент, скажем так, национальной идеи. Вы знаете, что сейчас как бы очень популярный идеи Союза, таможенного, Евросоюза, даже, да, все даже Советского Союза. Идея, да. Вот у меня к вам такой вопрос. Скажите, пожалуйста, вы и ваша партия может предложить вот ту самую национальную идею, вокруг которой смог бы сплотиться, объединиться весь народ, вот сторонники разных союзов? Сохранение. Да, вы очень просто. Сохранение. Две минуты. У нас был замечательный опыт совместного жития в едином государстве. Многие народы разных вероисповеданий, разных национальностей, разных языков и так далее жили счастливо. Почему? Да потому что они имели работу. Да потому что они были уверены в завтрашнем дне. Да потому что они знали, что их дети проучатся, и они будут тоже иметь работу и так далее. То есть была уверенность в этой жизни. То, что у нас сейчас украли, уничтожили. Так национальная идея, как в той песне пьется, жила бы страна родная, других забот нет, чтобы сохранить Молдову, сохранить это замечательное государство, сохранить этот замечательный язык наших предков, именно молдавский, покончить с этой идиотской, страшной руманизацией молдавского населения, потому что отсюда пошло, отсюда война на Днестре и все прочее. Это когда вот разбиваем народы, народности по разным квартирам, по языковому принципу и так далее. Вот что нам нужно делать. То есть объединить народ ради единой, единственной цели. Работать на благо страны народа. Забывать о том, что есть всякие проблемы такого рода, как сейчас румыны там нас называют румынами. Хотят, чтобы мы тоже забыли, что мы молдаване и так далее. Два государственных языка.
народы будут здесь нормально работать, создавать рабочие места, чтобы никуда не ушел. Вот это национальная идея есть. Вот этим мы сплотим только нашу республику. Никто никуда не захочет уехать, сохраним страну. Вместе с Россией будем строить наше будущее. Вот в чем партия патриота Молдова видит эту национальную идею. Не надо ничего выдумывать. Мы жили, было это время, все ее помнят. И с горечью вспоминает о том, что мы ее когда-то потеряли. Другой идеи здесь нет. Что бы там ни говорили о том, что нас Европа объединит, что там единая семья, да нет там единой семьи. Европа раздираема всяким интересом. Для того, чтобы Европа жила так, как она сейчас живет благополучно, нужны такие идиоты, дураки, как мы, и другие народы, как мы, чтобы их просто колонизировать, эксплуатировать. Întrebarea dumneavoastră pentru domnul Андронаки. Да, и господину Андронаки вопрос, продолжение того, что мы говорили. Ну, один из важных моментов, который бы, скажем так, объединил весь наш народ, вдохнул в него новые силы, это был бы момент решения приднестровской проблемы. Ну, не секрет, что эта проблема решается достаточно долгий период времени, когда-то более успешно, когда-то менее успешно идут переговоры, переговорный процесс. Скажите, пожалуйста, у вашей партии есть ли какой-нибудь свой рецепт решения данного вопроса? Или, может быть, уже рецепты есть, но какие-то моменты этого рецепта менее развиваются? Или, может быть, что-то нужно ослабить, что-то усилить? Спасибо за вопрос. Deci, întrebarea privindere întregirea țării este o întrebare foarte complicată și de-a lungul timpului mulți concurenți electorali, actori politici s-au expus în vederea venind cu anumite propuneri, unele mai haioase, altele mai dezechilibrate, altele mai proaste. Unii poate și-au avut ceva mai constructiv, dar nu se regăseau în toate harababura asta de propuneri neconstructive. Noi considerăm foarte important următorul lucru. Republica Moldova trebuie să integreze în familia europeană doar împreună cu Transnistria. Deci este o poziție principală de atât pentru că eu încă nu am văzut o țară, indiferent pe ce continent nu s-ar afla, care să cedeze cu atâta ușurință și cu atâta, adică neavând niciun fel de respect față de strămoși, față de cei care au apărat și au ocrotit această țară, decât în condițiile Republicii Moldova actuale, când unii își propun ca și scop integrarea, eurointegrarea Republicii Moldova fără de Transnistria. Consider că este o poziție greșită. Totodată consider că integrarea Republicii Moldova, inclusiv a Transnistriei în UE, deci este o problemă de două ori, de 10 ori mai complicată, pentru că în Transnistria, evident, sunt alte interese care vin din alte țări, din Rusia concret. Deci, eu văd problema, rezolvarea problemei transnistrene sub aspect economic. Atunci când oamenii vor simți niște beneficii clare, niște lucruri sesizabile care ei pot spune și să facă o concluzie că da, este mai bine cu Moldova europeană. Deci eu consider în acest sens că între Republica Moldova și Transnistria trebuie să fie o zonă economică liberă în care trebuie să circule fără niciun fel de restricții oamenii, bunurile și banii. Da, vă mulțumim mult. Aveți ceva de реплика întrebat? Можно, господину? У вас уже нет времени, к сожалению. Реплика – это полторы секунды. Полторы секунды вы говорите, две минуты. Нет. 30 вы секунд. То, что сказали, применительно к приднестровскому регулированию, вы в это верите, вы лично? Вот. Или это вы вычитали из газеты? И... Это вы опять как вопрос и реплика. Ну, да, вопрос-реплика вопрос, через реплика. Дефис. Понятно. Да. Сейчас у нас... Так вот честно мне скажите, не для зрителей, вот честно скажите, вы в это верите? Потому что... Haideți să vă răspuns. Rămâne cu un răspuns care eu am să-l cred corect, pe care domnul Climenco posibil că o să-l considere incorrect. Bun. Deci, da, eu am fost inclusiv la forumuri investiționale în Transnistria. Știu care este atitudinea businessmanilor de acolo. Știu că ei au o poziție în care... Deci ei sunt gata să exporte mărfurile lor în Uniunea Europeană
ceea ce azi și o fac, de fapt, și știu precis că regulile de comerț acele civilizate le sunt proprii lor și sunt gata să accepte orice idee care este constructivă. Evident că ei atrag atenția la factorul politic, dar, spunem așa, el nu este cel mai determinant. Deci, în limbaj economic, este puterea negocierilor, puterea banilor. Da. Politica este numărul 2, spunem așa, în aspectul de priorități. Vă mulțumim mult. Stimați telespectatori, dar eu cred în ceea ce am spus. Vă mulțumim, domnul Andronache. Deci Для людей одно, а для нас политиков другое. Домнул вот Клименко, вы, am ajuns în etapa a patra. А я считаю, людям надо говорить правду, не обманывать их, и они тогда будут верить политикам. А то мы говорим... Вы меня вынуждаете, чтобы я вам микрофон выключила. Все. Золотая серединка, извините. Ужасно. Стимați телеспектатори, am ajuns la etapa a patra, în care fiecare concurent electoral își exprimă mesajul final, apelul către alegători. Vă rog frumos, domnul Perciun, la camera 3. Наша партия, партия «Патриоты Молдовы» создалась тогда, когда политический класс Молдовы предал национальные интересы страны. Я имею в виду лично Воронина и так называемых коммунистов. Тогда никто, ни одна партия не говорила о том, что спасение Молдовы – это только сближение с Россией. Только благодаря России мы сможем возродить нашу экономику. Только оттуда инвестиции, причем не 1-2 миллиона или 10 миллионов, десятки миллиардов долларов для того, чтобы восстановить то, что разрушили эти альянсы всякие, демократы, да и коммунисты тоже за время их правления. Только с Россией, только вместе с Россией мы сможем спасти нашу страну, Молдову и молдавский народ в истории от его истребления. У нашей партии, мне товарищи подсказали, чтобы сказать вам, да, вот, что символ, это Георгий Победоносец, символ борьбы добра со злом, причем добро побеждает зло. Партия «Патриоты Молдовы». Мулцумим мулц. Господин Клименко, ваша минута. Уважаемые телезрители. Камера один, пожалуйста. Ни одна политическая организация, которая участвует в нынешней избирательной кампании, не говорит вам то, о чем вы должны знать. Мы вам об этом говорим. И я снова в очередной раз прошу вас, найдите время, не ленитесь, выйдите на YouTube, найдите в поисковой системе Валерий Клименко о судьбе Молдовы. И вы получите огромный объем материалов, фактов, которые свидетельствуют о том, что нас с вами сливают, нас с вами продают, о чем говорит господин Перчун. Мы русские, этого не хотим. Мы хотим, чтобы Молдова сохранилась. Молдавский народ сохранился, мы с ним жили 200 лет и хотим, чтобы это было на многие-многие века сохранено. Наш символ, двуглавый орел, это символ избирательного общественно-политического движения равноправия. Мы за референдум, который бы решил судьбу нашего государства, и сегодня мы можем быть вместе в рамках Российской Федерации на правах субъекта Российской Федерации. Спасибо вам. Domnul Klimenko, domnul Andronache, un minut pentru apelul final. Vă mulțumesc. Dragi prieteni, astăzi actuala guvernare cheltuie zeci de milioane pe concerte, cadouri, pleante, colorate și cu toate acestea, peste 60% din cetățenii Republicii Moldova nu se regăsesc în promisiunile electorale ale lor. Astăzi este haos, instabilitate, corupție și contrabandă. Fosta și actuala guvernare este o mare firmă care vinde și cumpără țara de câte ori are această ocazie. Pentru ei contează doar conturile personale. Așa deci, Voronin a vândut-o lui Plahotniuc, Dodon a vândut-o Moscovei, Filat și Ghimpo au vândut Moldova României. Noi, Uniunea Centristă de Moldova, gândim altfel, dorim altfel de viață pentru noi și pentru copiii noștri. Noi dorim o altfel de Moldovă pentru toți cetățenii acestei republici. La 30 noiembrie vă îndemnăm să decidem corect și să votăm altfel. Doar oameni noi. Mulțumesc!
Спасибо за ваше присутствие в нашей студии. Вам мулцумим, домнул Перчун, вам мулцумим, домнул Андронаки. Домнилор и домнилор, acestea au fost dezbaterile electorale de marți, 11 noiembrie. Până la alegeri au rămas 19 zile. Alegeți conștient. Gândiți-vă atent la cele auzite până în data de 28 noiembrie. Sunt Margareta Răducanu și vă aștept la o nouă rundă de dezbatere electorale mâine, începând cu ora 21. Pe curând!